Здорово, вы на канале Lumberjack. Включить это видео заставил вас вот этот звук. Chewie, is that you? Разговоры с чувакой вас изрядно достали. И нужно от этого каким-то образом избавляться. Прежде чем устранять этот скрипт, нужно разобраться с природой его возникновения. Зачастую причиной вот всего этого кипиша служит маслянистая жидкость, попадающая на ваш ротор колодки. Одна из причин – это отсутствие проинформированности и недальновидности пользователя, Ребят, что происходит? который использует аэрозольные смазки для смазки цепи без предосторожности или каких-то аккуратностей. Чтобы сохранить ротор от масла, летящего в его направлении, стоит оградить картонкой или использовать масло, которое наносится капельным путем. Также это могут быть любопытные пальцы ваших друзей, знакомых, которые тыкают: «О, какой ротор!». Есть масса способов устранить эту причину. В более тяжелых случаях применяйте более радикальные способы. Именно такие моменты жизни никогда не забываются. Что делать, если вы не допускали предыдущих ситуаций, а скрип есть? То стоит обратить внимание на техническое состояние тормозных машинок, проверить подтекание примыкания гидролинии, также течь самих двух половинок машинок. И самое неприятное — это течь самих уплотнительных колец рабочих цилиндров. Обычно из-за подтекания машинка обильно покрывается пылью, так что не отвести глаз. Вывод один: с этими проблемами вам лучше обратиться в веломастерскую. После того, как устранили причины загрязнения, переходим к обезжириванию колодок и ротора. Распространенный метод — это выжигание масла из колодок открытым огнем. Предупреждаю, этот способ требует осторожного применения, а иначе можете угробить ваши колодки. Но он является самым эффективным. Здесь следует не торопиться и быть аккуратнее. На органических колодках производства Shimano, на оригиналах, вы просто испортите материал, и он быстро будет высыпаться и вырабатываться. А вот любителям недорогих колодок посвящается. Если вы все же желаете идеала, то лучше заменить колодки. Но не спешите ставить их, предварительно не обезжирив ротор. Большое внимание нужно уделить перфорации ротора. Недостаточно обезжирить саму плоскость ротора, нужно еще обезжирить отверстие непосредственно самого ротора. Потому как масло попало на сами стенки перфорации, то под нагревом от торможения масло обратно попадет на колодки. Поэтому стоит обезжиривать и их. Для обезжиривания я лично использую спирт. Не воняет, и можно сделать рабочий процесс гораздо веселее. Но что же делать, если вы не обнаружили следов масла, а скрип есть? Его природой может являться механическая часть, то есть чрезмерный износ колодок, который привлек к трению металла о металл. Ну поменяйте уже наконец-то эти колодки, не скрипи, не пугай бабушек. Также это может быть касание тормозного диска о машинку. Чаще всего это встречается на механических тормозах, потому что статическая колодка, которая не подвигается к ротору, она стирается. А та колодка, которая движется, она начинает поддавливать сам ротор, и он касается уже непосредственно самой машинки. Поэтому для устранения этого скрипа подрегулируйте просто тормоза. Тормоза требуют ухода, внимательности, обслуживания, так как это неотъемлемая часть безопасности. Поэтому, если у вас есть какие-то другие методы, как вы боретесь с маслянистыми пятнами на ваших колодках, пишите в комментариях, и я попытаюсь это дальше отснять или оспорить этот метод. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайки. Пока!